Привет. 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 Как дела? Нормально. Boy, а ты откуда? Из Украины. А вы откуда? А с какого города? Херсонская область. Я Запорожская область. А вы из Украины також? Да. М -м. А показывай, что вы в России чемусь. Да, ну мы живем тут. Вы поехали anni? в Россию жить? Да. Yeah. Давно. А чому? Такі ще, мабуть, скільки, лет 12 назад. А, ще до війни, так? Зрозуміло. Про, про що ви тут спілкуєтесь? Не про що. Ну, ви Україну вибрали для спілкування чи якусь іншу країну? Так, так, так. То, може, якісь питання у вас є, я відповім. Хочемо знати, як і діла у вас. Погано. Чому? Війна. А как ну в городі? Обстр... Ложеч... Обстріли постійні. Обстріли постійні. Ось декілька днів назад в Херсон прилетіло три бомби, зруйнували під'їзд будинку, вбили матір двох дітей. Это я видела, да. ну, читала об этом. А вам смішно, з цього, жіночка сміється? Чому да, смішно? Чому смішно? Ну я сказала, я сказала війна, а ви засміялися. Хіба це смішно, люди вмирають? Разве це війна? это же не война, это же не война, это же, это же... Это просто война не между, э, не между народами, а война между правительством. Я, вот цена, народ... я цена, россияне не идут в Украину убивать украинцев. Ну так же, как а украинцы не идут вот, в Россию? Это украинцы в Россию. защищаются. Это просто а правительство. Чё? А чем защищаются хахлы? А чого, чого? Від Росії Чому? Чого, чого від Росії? Бо росіяни а? прийшли нас вбивати. А? Бо росіяни прийшли нас вбивати, і ми захищаємось. Що у вас росіяни прийшли? А американці не прийшли вас вбивати? Ні. Вас захищають? А через три місяці закінчиться війна. І куди так ви, ви сказали, вийде? що ви сказали, що це не війна? Ну, закінчиться от цей хаос этот. Ну, да, а, тобто це хаос чи війна? Це хаос. Це війна, це жіночка. Що таке війна? Ви знаєте, що таке війна? Звісно, знаю. Що це таке? Це Вам не соромно? Ви з України, Запорожської області так говорите? Та ні, да. Ви називаєте українців? Батьки живуть в Одесі і прекрасно, все, все добре. В Одесі кожного дня тривога. Ну і що? Кожного що? дня ваші батьки під ризиком смерті? Всі нормальні люди уїхали вже з України. Так ваші батьки в Одесі чи уїхали? В Одесі, звісно. Ну так вони не нормальні у вас? Нормальні, старі, куди вони поїдуть. Вам не шкода їх, ви смієтеся? А якщо прилетить, а якщо прилетить російська ракета і вб'є ваших батьків, ви що сміятися? Американская, допустим. Но... Не американская. Американская ракета по Одессе не летит, а российская. Конечно. Стопудово российская. Калибры летают. -то Месяцы, подожди. Когда закончится война, и Америка согласится, они с Россией заключат договор, где ваш Зеленский будет на Просто интересно. Где вы будете все? Просто интересно. Когда все станут Запорожская, Луганская, все, все области все станут Россией. Что вы будете работать? Будемо різні росіян по ночам. Ой, є! Росіян ти Ну, Здравствуйте. Вам ще треба якесь підтвердження, чого треба донатити. Вона своїх батьків не жаліє навіть. Ви це жах. Це якась проклята земля. Що вона робить із людиною, та територія? Це, це, це просто жах. Там абсолютно ноль емпатії навіть до батьків, вона сидить череже. Ви уявіть. Оце Росія прийде сюди до вас, вона з вас таке саме зробить. Яка, яка потужна пропаганда, яка сила? Це, це щось має бути, це щось таке, це щось страшне. Приветствую. Привет. О чем беседовать? Да как о чем тут общаться с россиянами? На тему войны общались. А почему? Что значит, Зачем? Что значит почему? За тем, чтобы увидеть россиян, показать их людям, чтобы люди видели Каким? и не сомневались, что это война из-за того, что россияне кровожадные, абсолютно э безразличные люди, безразличные, В каком безразличные? плане кровожадные. В пл плане том, что хотят крови, убийства, смерти. Чьей? Чужой, и своей. Им даже на своих людей посрать. Почему? Не знаю, почему. Потому что кровожадные и безразличные. Знаете, кто сказал? Это вот россияне это подтверждают постоянно. Какие? С которыми я подключаюсь, общаюсь. Ну, предположим. Вот я что-то ну, под таких не подхожу. Я никому смерть не желаю. Ты где живешь? В России. Тебе сколько лет? 19. Что ты сделал, чтобы остановить убийство людей? Ничего. Вот и все. На этом точка. А я их не начинал. Что не начинал? Этому, ты не остановил. Этому не ты гражданин Российской Федерации. Ты являешься а. властью в своей стране. От тебя зависит абсолютно многое. Все. От вас все зависит. И вы ничего не сделали, чтобы остановить убийство собственных граждан. Поэтому вы все виноваты. Вы все кровожадные. Да. Да. Вот я каждый раз выхожу это показываю. Зачем, если уже давно в этом убедились? Нет, каждый раз надо нагадывать и напоминать людям, показывать. Приходят разные люди с разных стран и видят безразличных, равнодушных россиян, которые жаждут крови, жаждут убийства, оккупации. Как фашисты самые настоящие. Люди из других стран что-то тупые, не видят, что ли? Им надо каждый раз подтверждать, что ничего не изменилось что россияне вот все они такие, они все ответственные, все виновны. Да, а еще, ну, шаблон то, что, ну, я там плачу налоги, я там имею отношение к убийству. Может, шаблон, шаблон творить. один, ты гражданин Российской Федерации, ты ничего не да. сделал, чтобы остановить танки, которые едут в чужую страну, понимаешь? А никто не просил останавливать. Что значит не просил? Это твоя гражданская обязанность. Какая? Никто меня не обязывал это делать. Как это не обязывал? Ты гражданин Российской Федерации. Твоя гражданская обязанность сохранять суверенитет и целостность России. Ты должен беречь ее, понимаешь? А твой меня президент берегу. и твои военные делают все, чтобы твое государство уничтожить. Но это Вы идеально. жили до этого спокойно и тихо, а сейчас по территории России летают наши беспилотники. И уничтожают а сих... ваши, ваши ресурсы, понимаешь? А я до сих пор... Не услышала, что ты сказал. Прервалась связь. А, не видел. Я до сих пор живу спокойно и тихо. Ну, пока что, да. Почему пока что? Ну, потому что пока что. Потому что когда-то, потому что в начале спецоперации в Курской области люди выходили на, на поддержку СВО с плакатами. А сейчас а. они страдают. Вот пока а. что. все временно. Знаешь, а. в Белгороде тоже радовались, когда по Харькову запускали ракеты, они стояли вот так и аплодировали. А сейчас ну, российские потом... бомбы даже падают Белгородцам на головы. Поэтому все по временно, все временно. А что еще временно? Все Российская Федерация временная. А. а предпосылки к этому есть? Ну, если вы дальше будете продолжать в том же духе, то все, конечно, есть. Три года Поэтому Путин хочет остановить а, сейчас а, войну. На время mm -hmm. заморозить, чтобы хоть чуть-чуть усилить экономику. Потому что у вас с экономикой, конечно, карантин. 5 тысяч гривен. 5 тысяч гривен кто-то закинул. Петро.